Великой Отечественной войны, труженики тыла, жители блокадного Ленинграда, дети войны. Поздравляю вас с Днем Великой Победы. 77 лет мы живем в мире и спокойствии. Мы передавали память о погибших в годы Великой Отечественной войны, а те, кто вернулся с полей сражений, своим детям и внукам. И сегодня они борются за правду. Сегодня рождается новое поколение героев, достойных тех, кто прошли горнило Великой Отечественной войны. Те, кто после окончания войны восстановил наше государство, добился того, что мы первыми полетели в космос и стали великой мировой державой. Я верю, что то поколение, которое сегодня здесь участвует в шествии бессмертного полка, которое присутствует на данном мероприятии, сохранит память о тех, кто участвовал в Великой Отечественной войне. И не допустит, чтобы огонь войны вступил на нашу землю. Спасибо ветеранам за победу. Поздравляю всех с Днем Великой Победы, Великой Отечественной войны. С праздником вас!